Друзья, я вас приветствую. Сегодня четверг, вы на канале Алекс Дозор. С вами я, его несменный ведущий Алексей. И у нас обзор кабеля, так как по четвергам у нас теперь рубрика аудиоаксессуаров. Сегодня у нас вот такой вот яркий представитель семейства кабелиных из магазина Transmitting Original Sound. Есть такой магазин на просторах Алиэкспресс. Я вот попал на него первый раз благодаря Адвента. Спасибо ему большое за то, что он выслал этот кабель. Вот эти, кстати, наушники TFZ T2 Galaxy тоже от него приехали. Кстати, вот сейчас вы можете видеть весь список людей, которые когда-либо помогали моему каналу, там, с любым донатом, или являются спонсорами, или являлись таковыми, или что-то присылали, вот как Адвент. Вот им огромнейшее спасибо. Ну а мы продолжаем. Магазин этот специализируется на кабелях. Кабеля там абсолютно там разные, интересные. Этот бюджетный, $15 стоит, где-то 530 гривен. И вроде бы как бы все просто. Вот такая вот посеребренная восьмижильная медь. Никакого брендирования у их кабелей, даже названия нету. Вот как видите, то есть если что, переходите по ссылке, посмотрите. Названий там тоже никаких нет. Но кабель, по крайней мере этот, оказался довольно-таки интересным. Я думал, это будет там проходной восьмижильный кабель, вот все дела, а нет. Оказался он не таким уж и проходным. Первое мое знакомство с ним было на вот этих наушниках, которыми этот кабель и брался. Обзор на эти наушники вы увидите во вторник. Он уже готов, он лежит в корзинке, там где доступ для спонсоров канала, ждет своего времени выхода по внутреннему расписанию канала. Там я все туда складываю для спонсоров. Вот, если что, имейте в виду, что какие-то видео заготавливаются заранее. Времена сейчас такие, не знаешь, как завтра будет электричество, не будет, поэтому должен быть запас. Вот, и сразу о грустном подумал, вспомнил, как из-за очередной бомбежки умер наш Белочек. Да, Желтика был технический эксперт от того, что от сырости заболел пневмонией. Вот, грызунам эта штука запрещена, скажем так, болеть. Ладно, все, не будем о грустном. Короче говоря, беру я этот кабель и ставлю к вот этим вот наушникам. И мне не нравится. Я это и в обзоре там говорил, ну вы увидите во вторник. И сейчас говорю, то есть я меняю, там обычный стоковый стоит, я ставлю балансный, это 4.4 кабель. И я понимаю, что как-то не так. Да, вроде и расширение стало, и вот, ну, как и ведет себя обычно балансный кабель. И пелену какую-то убрала, и все яснее стало. И вроде как объемнее, но настолько резко, колко, что вот как-то, ну, я думаю, может баланс. Ну, действительно, баланс, ну, вот, наверное, не то, что нужно этим наушникам. Ну, к этому вернемся в обзоре этих наушников. Вот. Но как бы я такой раз думаю, ого, это, наверное, один из тех редких случаев, когда я вот не могу рекомендовать балансный кабель к замене от простого стокового. И я, ладно, ну, то есть сделал обзор там с другими кабелями, послушал все. Думаю, в чем же фишка. И сейчас при подготовке к этому видео беру вот эту вот модельку от Nash CCK. На нее обзор вы видели вот буквально недавно, в этот вторник. Это у нас NX7 MK4. Вот. И думаю, ну, сейчас послушаем, как на них будет. И сразу, моментально понимаю, что к чему. А дело в том, что они крепко подчеркивают и акцентируют ВЧ-диапазон. Немножечко этот кабель, немножечко растворяет низкие частоты. И при этом хорошо так акцентируя ВЧ. То есть, ну, очень неожиданный, скажем так, поворот, очень неожиданное влияние на звук. Я понимал, что оно может где-то присеребрить, но оно как-то обычно происходит по-другому. Я ж сразу бегом, ну это вот в сравнении с стоковым кабелем от Nash CCK, довольно здесь такой неплохой стоковый кабель.
Вот. И я беру потом Робины. Ну, это, так скажем, подборка наушников, потому что у меня кабель конкретно TFZ-шный, с TFZ-шными коннекторами. Вот, и наушники как бы соответственно подбирались. Гляньте, кстати, на эти самые, на грани. И это наушниками практически не пользовался. Они вот лежат, я их достаю крайне редко. Это со старта вот так вообще стерлось при прослушивании, при тестировании. Изначально, скажем так, вот, не очень такой градиент. Я в обзоре на них говорил, долгое время эти наушники были на первом месте, а в топ-рейтинге до $55, пока там симготы 200 не залетели и не подвинули все на свете. Но думаю, возьму, послушаю, как на них. Они все-таки такие веселенькие, напористые, интересные. Ну, будет сравнение, буду сравнивать Nike CCK и вот эти вот Kibir Robin. И еще одну модель, обзор на которую еще не готов. Я вот когда подготовлю обзор на ту модель, скоро вы все поймете. Немножко так интриги наведу, и тогда сравню все три модельки как бы сразу. Вот. И это веселые, вот однозначно веселые модели. И я ставлю и понимаю, что вот ставлю на этом кабеле от Inyu. Я все Юноу называл. Вроде бы как это дело считается как Inyu. Вот. И вот на этом кабеле от Inyu низ плотный, ВЧ есть, а этот кабель такой максимально приближенный к серебру от Xinch. То есть это вот он, я неоднократно говорю, это вот серебряный Xinch, только на минималках. Вот, ну, примерно такое звучание. Вот. И я как бы, ну, то есть на нем слушаю и ставлю вот этот кабель и понимаю, что низ прямо вот он как вот растворился, стал не такой плотный, не такой насыщенный. А ВЧ они стали более подчеркнутые, более акцентированные. Вот четко. Вот здесь вот стало понятно это моментально. И здесь в 3 секунды. Но есть один, вроде бы классно, да? То есть вроде бы вот хорошо. То есть он шире подачу сделал, он все это дело как бы детальнее сделал. Почему говорю как бы? Вот здесь вот как бы хочется подчеркнуть. Да потому что, ну, это вот подчеркивание, акцентирование ВЧ, оно не совсем говорит нам о детальности. Но вот конкретно говорит о вытягивании вперед того, что может и вытягивать не надо. Если вот на Inyu на этом все аккуратненько, то есть ширина, то есть детали, за счет того, что шире, большее пространство, то есть лучше читаются детали. А здесь за счет ну тоже и широко стало, и пространство добавилось, ну как бы крепко акцентируется ВЧ и растворяется, вот будет правильное слово, и растворяются НЧ. И вот эти вот ВЧ, они не становятся красивее от этого. Оно их просто, оно не делает их там крупней образ, чуть ярче, как-то вот более красивее. Нет, он просто берет их и подводит к вам ближе, показывая все огрехи, которые могут быть на НЧ. Знаете, куда вот такой вот кабель действительно хорошо подойдет? Такой кабель подойдет хорошо к темным наушникам с хорошими, еще раз подчеркиваю, ВЧ, и такие, которые, знаете, вот вроде бы чуть-чуть с ярчинкой, вроде бы такие вот красивые, но как-то вот хотелось бы, чтобы их стало больше, чтобы они стали ближе, и тогда вот классно. Вот именно для таких наушников подойдет конкретно этот кабель. Вот, но там, где есть ВЧ, вот знаете, в бюджетном сегменте очень часто ВЧ какие-то сыпучие, какие-то вот такие противные, какие-то с подсвистом, с подсыпью. И поставив этот кабель, мы не сделаем их красивее. Мы просто сделаем четче вот этот вот подсвист или подсыпание. То есть он не украсит, а покажет то, что оно есть, еще и как бы под увеличительным стеклом. То есть однозначно к динамическим наушникам, и чтобы там были нормальные ВЧ, чтобы было что подчеркивать, на чем акцентировать внимание. Кстати, все это дело вот я слушал на X-Duo балансе.
приехал от Константина, он ко мне сейчас вот конкретно занимаюсь тем, что просто его слушаю. Скоро буду на нем делать многие сравнения, менять операционники, только у меня появится какой-то свободный день или вечер, чтобы посидеть над ним, покорпеть, вот, потому что много планов. Есть планы снять видео, послушать, посидеть, есть ли разница между цифровыми кабелями. Есть от Furutech мне приехал тоже от Сани Чернова. Ну, посылка приехала от Кости, но Саня Чернов просил передать сначала к Косте, потом ко мне такой вот переходничок на 6.3. Тоже интересно будет послушать. Здесь вот сейчас угриновский стоит, а потом я поменяю на Furutech и пойму, была ли разница или нет. Это такие небольшие анонсы. Кстати, вот в Инстаграм я выкидываю, если что, фотографии и этого кабеля там тоже вот только что выложил прямо перед съемкой этого видео. То есть заходите, если что, почитайте, там много чего полезного в Инстаграм, в описании ролика. А в Инстаграм я как бы как анонсы стараюсь сделать чуть раньше, иногда, ну как бы перед самым обзором, потому что до конца еще не знаешь, успеешь ты, не успеешь. Вот. И вот как с этим кабелем у меня. Ну и такой вот момент, достаточно специфический. Кабель классный, но только для одной цели. Для какой я уже вам только что рассказал. И на какое место его в топ-рейтинге поставить? Ну я вот думал. Везде стоят, ну, кабеля более натуральные, которые более равномерно вот все, ну, то есть работают с очихали, с подачей наушников, скажем так. Вот такой кабель мне вообще попадается в первый раз. Вот совершенно в первый раз. Почему он сюда и не подошел? Потому что стало все остро, колко, ну, с родным, со стоковым кабелем. Все так звучало гладко, музыкальненько, классно, прикольно. Этот поставил, просто подкалывать начало. Ну вот реально подрезать. Ну, вот, и поэтому ушел я тогда с прослушиванием, какое-то время послушал и ушел с прослушивания с этого кабеля. Все остальные кабеля, многие, ну то есть более все натурально делают. Нету вот таких вот перекосов, нету вот такого явного выпячивания в ИЧ. И поэтому вроде бы кабель классный для определенных нужд, он будет просто на первом месте и незаменим. Но в рейтинге я его как бы слишком высоко поставить не могу, слишком высоко оценить не могу. Я его поставлю на 11 место, подвинув вот этот вот от Nice CCK Black Cat, черный кот. Почему? Потому что это тоже такой, знаете, довольно специфичный кабель. Он сглаживает, он хорошо так сглаживает подачу, убирает пики. Видать, здесь стоит такая какая-то хорошая атмосферная медяха, уводя вас в атмосферу. То есть вот это вот наоборот для светлых наушников. Тоже, скажем так, такой узкоспециализированный кабель. Вот для какой-нибудь там, где надо, чтобы поглаже было, наоборот немножечко как бы смутнить, убрать пики, убрать акценты. А этот, чтобы выставить, вот тут черная и белая. То есть мертвая вода и живая вода. Примерно вот как-то так. То есть это полные, ну, то есть противоположности друг друга. Но что один, что другой остаются, знаете, вот как бы крепко так специфичным товаром. Под определенные конкретные нужды оба этих кабеля в своем роде будут незаменимы. Вот, поделился с вами всем. Ну, я думаю, на этом мои впечатления об вот этом вот кабеле стоит заканчивать. А к магазину, я думаю, надо присмотреться и, может быть, попробовать еще какой-нибудь кабель у них взять, потому что довольно вышло такое интересное знакомство. Все, ребят, не буду больше отнимать вашего времени. Спасибо за внимание. Всем всего самого доброго.